я не знаю, все дозволенность бы наказывал. И вот я бы вернул бы наказание на площади. Вот, вот афиши развешивал бы. Вот будем в этот день наказывать тех кто пидорах за их какой-то там Я тебе отвечаю, я собирал бы, блин, похлеще, чем теест на площади у нас в городе. Все бы приходили и просто, надо, говорит, бери своих, чтобы чужие боялись. А что мне не нравится? А то, что, блин, а я тебе вернусь к этой теме, раз ты уже снимаешь. Что у нас вселюдно увольняют уборщицу, а все которые на глазах, блин, э, косячат, разворовывают и прочую делает делают. На глазах, я, да я даже уверен, с позволения. И его их никто не наказывает. А мелкого уборщика, конечно, блин, у всех власть кишка танка, так можно же повъебываться и на глазах у всех это уволить. Ты попробуй уволить кого-то, блин. Ты попробуй накажи кого-нибудь из губернаторов, из, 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 из депутатов наших. У всех просто кишка танка для этого перекрывать для этого половину движения. Вот объясните, мы были в Европе, все движения делаются ночью. Есть, конечно, какие-то дневные работы, согласен. Но у нас же любят перекрыть проспект нахрен. И потом там три человека работают. Я не люблю жаловаться, я люблю высказываться иногда, но я люблю это делать по делу. Если бы у меня было кому-то, вот, вот просто, знаешь, кабинка, вот было бы классно, была бы кабинка жалоб каких-то. Ты приходишь туда и высказываешься. Вот нашим людям надо давать место, где бы можно было высказаться. А то у нас негде высказаться. Все только по соцсетям способны там лаять. И все. А если так раз, вышел, высказался, подкрепил это какими-то конкретными фактами, а тебе за это раз и бонусик. Ну, типа, не, не нашестерил, а просто рассказал правду о чем-то. Класс. И тогда бы было бы все в стране хорошо. Ну, только если бы, если после этих жалоб были какие-то выводы, и все получалось. А то у нас как блин, горохам об стену, все, все рассказывают, как все плохо, а при этом все ничего не меняется. Валяет ни в чем не повинных уборщиц.